Друзья, у вас сегодня первая круглая дата в вашей семейной жизни. Поздравляем! Ура! Дима! Тетя Катя! Поздравляем! Дорогие наши друзья, мы хотим вас поздравить с этой замечательной датой. Пусть всегда в вашей жизни светит солнце, будет только позитив, яркие, прекрасные моменты, чтобы всегда все было обрамлено любовью, заботой, нежностью, трепетом, и чтобы ваша семья росла и становилась все больше И больше! и больше. Мальчик у вас Да есть! Девочки, еще дайте нам! вообще. Да, дайте нам еще. Дайте нам еще девочку, пожалуйста. Поздравляем вас. Пусть у вас в жизни все будет замечательно. Поздравляем! Ура! Цветите, пахните, радуйте себя, нас. И пусть все ваши мечты сбываются. Много-много-много путешествий вам, радости, счастья, улыбок. Мы вас очень сильно Очень любим. любим. Мы побежали на поезд в Минск. Вон он едет. Мы немного опаздываем. Ладно, на следующем приедем. За нами вернулись. Мы вас любим!